Уважаемые коллеги, добрый день. Прежде чем мы начнем работать, хотел бы вот что сказать. Мы видим, какие политические события происходят у наших соседей, у нашего самого близкого союзника. Они связаны с сменой политического руководства. Мы выражаем надежду на то, что преемственность будет обеспечена, но в связи с тем, что Нурсултан Абишевич Назарбаев покинул свой высший государственный пост, у нас есть все основания сказать ему большое спасибо за совместную работу и пожелать ему здоровья и успехов. Он один из инициаторов продвинутой интеграции между нашими странами. Он один из авторов, если не сказать автор, Евразес, проекта, который развивается очень успешно. Благодаря в том числе его прямой непосредственной поддержке и его участия в этой работе. Ну, и с нашей стороны будем делать все для того, чтобы эти процессы поддерживать. Мы, как вы знаете, пару дней назад отметили вместе с крымчанами и севастопольцами 5-летие воссоединения Крыма и Севастополя с Россией. И в ходе этих мероприятий, как вы видели, у меня состоялся ряд встреч с представителями общественности. Люди поднимают некоторые вопросы. Да, действительно, сделано немало, но есть и вопросы, к которым я еще вернусь. Но прежде чем мы поговорим на этой теме, я хотел бы вот что сказать. В ходе послания, ежегодного послания Федеральному собранию, как вы знаете, прозвучала одна из инициатив, связанная с ипотечным кредитованием, а именно введение так называемых ипотечных кредитных каникул для тех людей, которые оказались в трудной жизненной ситуации и в какой-то момент времени у них возникают сложности с выплатой этих кредитов. По общему правилу закон обратной силы не имеет, и это означает, что новые правоотношения должны возникать только после принятия соответствующего закона. Ну, к сожалению, для нас мы такой оговорки с вами не сделали. Это отчасти и моя вина, и я не сделал такой оговорки. И люди, конечно, восприняли это так, что эти налоговые каникулы будут распространяться на все выданные, в том числе и ранее, ипотечные кредиты. Но, как в народе говорят, слово «не воробей вылетит не поймаешь», поэтому я вас прошу исполнить именно в таком виде. Будем исходить из того, что это делается в порядке исключения. Я разговаривал с председателем Центрального банка, а Центральный банк тоже поддерживает это решение. Поэтому при принятии закона прошу депутатов Государственной Думы исходить из того, что ипотечные налоговые каникулы будут распространяться на все ипотечные кредиты, в том числе и выданные ранее. Это первый вопрос. Ну и если Леонид Владимирович прокомментирует это, буду благодарен. Пожалуйста. Уважаемые коллеги, в действительности доступность ипотеки – это, наверное, один из самых ключевая задача в рамках национального проекта. Закрепление права в части ипотечных каникул, наверное, очень важное и своевременное решение, актуальное решение в части распространения в дальнейшем ипотечного кредитования в Российской Федерации. Поэтому мы, безусловно, поддерживаем это решение относительно распространения положений законопроекта на действующие договоры ипотечного кредитования. Хорошо, спасибо. И с депутатами, пожалуйста, Госдумы поработать. Ну, я уверен, что здесь сомнений нет никаких, они, конечно, поддержат. Ольга Юрьевна, по поводу результатов зимней универсиады. Владимир, уважаемый Дмитрий Анатольевич, у нас завершилась 29-я зимняя универсиада, которая впервые прошла на территории Российской Федерации, и не просто на территории Российской Федерации, а в самом центре Сибири, в городе Красноярске. Наша универсиада достигла несколько рекордных показателей. Мы получили самые лучшие оценки от ФИСУ, от Международной организации студенческого спорта, которые прислали официальные благодарности и отметили, что это лучшее по организации в истории зимних универсиад мероприятия. У нас были отмечены рекордные показатели по числу стран-участников.
участников. Впервые в зимней универсиаде приняли участие 58 стран. Такие страны, как Швейцария, Канада, Чехословакия, Соединенные Штаты Америки выставили команды численностью превышающие 115 человек, то есть это полный набор по всем видам спорта. Соревнования проходили по 11 видам спорта и разыгрывались 76 комплектов наград. Я скажу, что во всех командах были лидеры и были такие ключевые участники, которые уже известны на мировой спортивной арене. Например, команда Франции выставила первый номер рейтинга общего зачета Кубка мира по фристайлу Перрин Лафон. По фристайлу тоже команда Франции выставила Бенджамин Каве, это призер чемпионата мира по фристайлу. Михар Маи из Японии – это чемпион мира по фигурному катанию. Тем лучше смотрится наша победа. Мы соревновались с достойными соперниками, и тем звучнее наш результат. Я напомню, что разыгрывалось 76 комплектов наград. 41 золотая медаль у российских спортсменов, 39 серебряных и 32 бронзовые награды. Что для нас было очень важно? Впервые мы показали отличный результат в тех видах спорта, в которых раньше наши успехи были довольно скромными. Это фристайл, горнолыжный спорт, конькобежный спорт, шорт-трек. И это результат последовательного развития и нашей инфраструктуры, и нашей тренерской школы. Например, наша Екатерина Ефименкова, это шорт-трек, установила новый рекорд универсиады. Она преодолела дистанцию 500 метров за 43,2 секунды. Это абсолютный рекорд универсиады. Сегодня в Красноярске создана фактически новая инфраструктура, которая позволит сделать серьезный рывок во фристайле, в сноуборде, в тех видах спорта, которые чрезвычайно популярны у нашей молодежи. Новая школа, которая формировалась даже во время универсиады, и многие родители сегодня, мы отмечаем, стремятся записать детей именно в эти виды спорта, уже насчитывает 600 детей, и после окончания универсиады эта школа проведет новый прием детей и будут на обновленной инфраструктуре заниматься ребята уже в соответствии с мировой системой подготовки. Вся инфраструктура готова, и после проведения универсиады у нас принята программа наследия универсиады, она переходит в собственность, и Федеральный Сибирский университет получит новый кампус, очень хороший, получит новую спортивную базу «Радуга». На базе СОПКа будет образован новый федеральный центр подготовки спортсменов. Так что большое спасибо. Хорошо, я вас поздравляю, спортсменов прежде всего, поздравляю с результатами, ну и хочу поблагодарить всех организаторов. Спасибо. Давайте вернемся к вопросу, с которого я начал, к Крыму и Севастополю. За предыдущие 5 лет немало было сделано для того, чтобы интегрировать Крым и Севастополь в правовое, экономическое, социальное пространство России. Много внимания и средств мы уделили, средств выделили на инфраструктурные проекты, на транспорт, и работа масштабная продолжается еще. Вот совсем недавно в ходе этих праздничных мероприятий были введены 2 электростанции, мощные, общей мощностью 940 мегаватт, как вы знаете, и это 90% текущего энергопотребления. А вообще возможности в области энергетики увеличились в 2 раза. Практически в 2 раза. И это много, это позволяет не только покрыть все, в том числе и растущие потребности Крыма и Севастополя, но и при необходимости даже поставлять электроэнергию в другие регионы Российской Федерации. Ну, во всяком случае, на сегодняшний день не задействовать активно энергомост, который был создан ранее, и который поставляет в объеме 850 мегаватт электроэнергию в Крым и Севастополь. Строится магистраль Таврида. Надеюсь, что сегодня коллеги об этом скажут тоже, как идет работа.
В результате транспортной доступности увеличивается туристический поток до 7 миллионов, он вырос в прошлом году. Ну и много других вопросов решается. Вместе с тем есть и проблемы, мы знаем об этом, ну и вот на встречах со мной люди об этом говорили. Это повышение, прежде всего, уровня доходов крымчан и севастопольцев. Значит, это не прозвучало, если честно сказать, но это проблема есть, мы с вами это знаем. Значит, это необходимость выравнивания цен на некоторые товары, некоторые, именно не все, но есть группы товаров, в том числе продовольственных, прежде всего молочка, которая в Крыму и Севастополе выше по ценам, чем в соседних регионах России. Об этом тоже нужно подумать. Нужно подумать и о развитии здравоохранения, образования. Вот вопросов много. Я предлагаю сегодня обсудить и принять необходимые решения для того, чтобы двигаться в решении этих вопросов нужным для нас, для людей, которые проживают в Крыму и Севастополе, темпом. Пожалуйста, я попрошу начать Сергея Валерьевича Аксенова. Уважаемые коллеги, на самом деле за 5 лет после возвращения на историческую родину Крым совершил рывок. Это так. При этом, конечно, есть как успехи колоссальные, конечно, есть и те недоработки, о которых вы говорите, то есть, но большинство из них находится в стадии реализации. Основой успешного социально-экономического развития Республики Крым, я уверен, является мир и межнациональное согласие в республике, которое в первую очередь было достигнуто после вашего указа о реабилитации тех лиц, которые были депортированы из республики по национальному признаку. И на сегодняшний день вот по всем социологическим опросам уровень межнациональных отношений Республики Крым характеризуется как положительным более 90% граждан. При этом, конечно, основная часть, социально-экономического развития сосредоточена на увеличении показателей доходов бюджета Республики Крым. Нам удалось за 5 лет переломить ситуацию по сравнению с лучшими временами нахождения Крыма в составе Украины. Собственные доходы бюджета Республики Крым выросли более чем в 2,5 раза. 22 миллиарда рублей – это лучший показатель с 2010 по 2013 год доходов бюджета Республики Крым. Это в том числе с помощью Киева. При этом на сегодняшний день совместно доходы и налоговые недоходы в Республику Крым в прошлом году составили почти 50 миллиардов рублей, то есть это уже показатель, и около 120 миллиардов рублей ежегодно практически заходит федеральная помощь, это в рамках федеральной целевой программы реализация и других государственных программ, согласованных с федеральными ведомствами. Благодаря этому нам удалось увеличить финансирование по сравнению с украинским периодом социальной сферы в 2,5 раза, в сфере образования в 3 раза, в сфере культуры в 3,5 раза, в сфере спорта в 4, в сфере экологии в 23 раза практически, поскольку она практически не финансировалась. При этом, как результат нашей деятельности совместно с федеральными органами власти, прошлый год был закончен с небольшим профицитом бюджета, там 39 миллионов, но тем не менее, то есть для нас это серьезный показатель. А в этом году бюджеты всех уровней Республики Крым будут бездефицитные, в том числе республиканский бюджет. При этом, конечно, у нас вопросы, которые основные находятся в том числе на вашем контроле, вопросы, связанные с развитием здравоохранения. За 5 лет на территории Республики Крым было реализовано ряд государственных программ, в том числе федеральной целевой программе. По федеральной целевой программе строится по вашему поручению 12-этажный корпус новой больницы в городе Симферополе на 734 койко-места, который будет введен в эксплуатацию уже в этом году, соответственно, будет оснащен самым современным оборудованием. С Министерством здравоохранения полностью все позиции в этой части отработаны. Введен в эксплуатацию в городе Ялта новый комплекс в Ялтинской городской больнице, который стоил 1 миллиард рублей, и деньги были выделены из федерального бюджета. Самый высокий уровень оказания высокотехнологичной медицинской помощи. При этом у нас, если в 2014 году высокотехнологичная помощь оказывалась 800 человекам, то в прошлом году этот уже размер составил 12 тысяч человек. Вложено в рамках государственных программ из федерального и республиканского бюджета более 9 миллиардов рублей. Закуплено за эти 5 лет более 5700 единиц оборудования. В данном случае построено 62 новых ФАПа и амбулатории. В общем, частичным ремонтом охвачено около 53 учреждений здравоохранения из 85. Двигаемся в этом направлении, при этом как показатели для нас результатов работы является общее снижение показателей смертности населения на 7,5% по сравнению с 2013 годом, а главный показатель детской смертности на 40%. И в общем увеличение продолжительности жизни на 2 года в среднем. Получено 250 единиц новых автомобилей скорой помощи, то есть практически в полном объеме, то есть эти вопросы обеспечены без исключения. В образовании из 552 школ Республики Крым за этот период было охвачено частичным или полным ремонтом более 300 учреждений образования.
заменено оборудование более в 250 образовательных организациях. Создано за эти годы 22 тысячи мест в детские и дошкольные учреждения. При Украине их практически не создавали, практически их не было. И вот в рамках реализации национальных проектов мы сможем уже решить в полном объеме обеспечение всех местами в детские дошкольные учреждения, в том числе и в ясли. Сомнений в этом нет. В прошлом году в 140 школах практически были заменены оконные блоки, то есть и текущая работа, то есть ежегодно в этом направлении продолжается. По сельскому хозяйству действительно есть сдвиги, то есть благодаря той же поддержке тоже федеральных органов власти, Росагролизинга удалось провести перевооружение. Крымские аграрии получили за эти годы 1700 единиц новой техники, это и уборочной, и посевной. В общей сложности, спасибо коллегам из Министерства сельского хозяйства Российской Федерации, Росагролизингу было выделено более 4,4 миллиардов рублей. Ну и вот сегодня уровень оснащения новой техникой в республике составляет более 50%. Соответственно, общий объем поддержки за 5 лет в отрасли сельского хозяйства из федерального центра и частично из республиканского составил более 9 миллиардов рублей, что позволило, то есть, полностью обеспечить потребности Республики Крым в мясе птицы, яйце, частично в овощах в данном случае. Но, конечно, не были решены окончательно те вопросы, хотя есть подвижки. Существенно увеличился объем поставок свинины на внутренний рынок. Сегодня мы обеспечиваем себя на 68%. Исходя из того, что в украинские времена это было не более 30%. По плодово-ягодной продукции точно так же обеспечиваем за эти 5 лет в полном объеме все потребности Республики Крым. Значит, по транспорту, вы уже отметили ситуацию. У нас в прошлом году, конечно, благодаря вашим указам и вашей поддержке был введен в эксплуатацию Крымский мост. На сегодняшний день по Крымскому мосту проехали 4,9 миллиона автомобилей в обе стороны практически. К концу года будет запущена железнодорожная ветка Крымского моста, что, конечно, позволит частично решить те вопросы, о которых вы уже говорили в вступительном слове, связанные с ростом цен на продовольствие, частично стройматериалы, уверен, то есть как в этой части снизятся и придут в соответствии со средними по нашей стране, по Российской Федерации. При этом, конечно, огромную помощь в этой части нам оказывает аэропорт Симферополь. Новый аэропорт уже пропустил, в данном случае, 5 миллионов пассажиров вот на сегодняшний день. Ну, это колоссальные цифры. Исходя из этого, мы получили в прошлом году колоссальный поток туристов, 6,8 миллиона человек практически посетило полуостров. Хотя при этом, конечно, работать, то есть в этом направлении еще предстоят. Дорога Таврида строится, федеральные органы власти, Министерство транспорта курируют совместно с нашими коллегами работу. Отставаний в данном случае от плана нет. Уже движение до города Симферополя открыто по дороге, двухполосная дорога в данном случае, что позволит в этом году существенно разгрузить пробки, в первую очередь в районе поселка Приморский, города Феодосии, где в прошлом году там они до 3 часов достигали в данном случае ожидания, что, соответственно, влияло на общую ситуацию. Что касается энергетики, Владимир, вы уже знаете ситуацию лучше меня здесь, и благодаря вводу в эксплуатацию 2 ПГУ ТЭС, соответственно, мы полностью стали энергонезависимыми за этот период. То есть, как бы с учетом энергомоста, сегодня Крым имеет более 2000 мегаватт, то есть это более чем достаточно, чтобы обеспечить перспективу развития. И Министерство топливной энергетики Российской Федерации провело колоссальную работу, был построен уже полностью газопровод магистральный с материковой части Российской Федерации, пропускная способностью 2,2 до 4 миллиардов кубометров. В данном случае это действительно тот объем, который позволит нам чувствовать себя в безопасности и, соответственно, иметь перспективу развития. При том, что 1 600 миллионов кубометров газа в год мы добиваем самостоятельно. То есть, но ситуация в данном случае сегодня полностью стабилизирована. Все вопросы, связанные с тем, чтобы получить независимость нашей энергосистемы, решены в полном объеме. У нас на сегодняшний день начали действовать по экологии 2 региональных оператора. Мы уже полностью находимся в рамках программ, которые реализуют и другие субъекты Российской Федерации. У нас определены цены на мусор в среднем, то есть как бы ниже, чем даже были в прошлом году. 50 рублей на человека в городе и 40 рублей на одного человека в селах, в сельской местности. При этом нормы накопления составили, средние нормы, опять же, нами утверждены, 2,4 куба на одного жителя в год, это для городов, и 1,8 куба это на одного сельского жителя. В рамках реализации программы и национальных проектов мы с Министерством экологии и природных ресурсов Российской Федерации договорились и составляем сейчас схему, будет построено 2 завода, которые будут заниматься сортировкой, переработкой и частично захоронением хвостов. При этом технологии мы с Дмитрием Николаевичем Скобылкиным тоже отработали. Понимание есть, движемся в общефедеральном стандарте. По воде у нас сегодня 77% населения получают чистую, качественную воду.
в рамках тех 23% населения, которые сегодня имеют некачественную воду. Все планы по доведению их до 100% будут реализованы в рамках национальных проектов, деньги заложены и учтены. В рамках реализации нацпроектов правительством Республики Крым заключено 66 соглашений с федеральными органами власти и разработано 46 региональных программ на общую сумму 78 миллиардов рублей. Правительством Российской Федерации деньги нам доведены, мы общий объем задач понимаем. Уверен, что большинство тех проблем, которые вы обозначили сегодня в своей вступительной части, в том числе будут решены за счет реализации этих проектов. Это коротко, еще вот доклад по пятилетке после нашего возвращения на историческую родину. И хочу сказать, что, конечно, это совместная большая коллективная работа правительства Российской Федерации, без них ничего бы не получилось. Законодательных органов власти Российской Федерации, ну, конечно, вашей личной поддержки, за это огромное спасибо. В общем, в рамках доклада, то есть он может быть там и до 3 часов, как говорится, то есть мы понимаем, что сделана колоссальная работа, но тем не менее вот тот путь, который вы обозначили в рамках работы над ошибках, нам еще предстоит пройти. Будем работать совместно. Доклад окончен. Спасибо. Овсенников Дмитрий Владимирович, пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, с момента исторического возвращения Севастополя в состав Российской Федерации город получил мощный импульс в своем развитии. Получили возможность для возрождения инфраструктуры, строительства новых социальных объектов, импульс для решения существующих проблем. За прошедшие 5 лет завершена интеграция региона в экономическое и правовое пространство России, создана необходимая законотворческая нормативная база, установлены прочные экономические связи с регионами России. Несколько показателей. Экономика региона за 5 лет выросла на 80% и только за 2018 год на 20%. По оценке Минфина России мы вышли на 8-е место по развитию экономического потенциала среди регионов России. Началась загрузка наших промышленных предприятий. За 5 лет промышленное производство выросло на 150% и только за последний год на 29%. Объемы производства продукции сельского хозяйства выросли на 54% за 5 лет. Активно развивается малый и средний бизнес. Свыше 47 тысяч работников заняты в этом секторе экономики. А налоговые поступления только за прошлый год выросли на 43%. Инвестиции в основной капитал за 5 лет выросли в 10 раз. И в 2018 году составили более 40 миллиардов рублей. Причем доля внебюджетных инвестиций достигла 46%. Бюджет Севастополя, как и Республики Крым, становится более самодостаточным. За период 2014 года собственные доходы выросли в 1,7 раза. Все эти годы в Севастополе сохраняется один из самых низких показателей уровня безработицы – 0,2%. Причем количество занятых, численность занятых в экономике выросло за 5 лет на 15%. Севастополь – один из самых быстро растущих городов в стране. За 5 лет численность горожан увеличилась на 15%. А в рейтинге российских регионов по качеству жизни Севастополь поднялся с 71 места в 2015 году на 20 место в 2018 году. Размер средней заработной платы в регионе за 5 лет увеличился в 2,3 раза. В последние годы в Севастополе реализуется серьезная программа улучшения качества городской среды. Благоустроены более 20 парков, скверов, установлены свыше 500 спортивных и детских площадок, отремонтированы почти 400 дворов. Севастополь вошел в 20 самых благоустроенных регионов страны по оценке Минстроя России. В полную силу заработала региональная программа капитального ремонта. Она коснулась фактически каждого 5-го дома, более 800 многоквартирных домов. Мы вышли на 12 место в России по ее реализации в 2018 году. За 3 года создано более 4000 мест в 8 построенных, капитально отремонтированных детских садах. Открыты общеобразовательные и музыкальные школы. В 2 раза больше детей теперь могут отдохнуть в лагерях Севастополя. Это при том, что в городе с 2014 года на 35% больше школьников стало и на 46% больше детей, ходящих в дошкольные учреждения. Повышение качества жизни неразрывно связано с качеством услуг системы здравоохранения. Обновляется материально-техническая база, поставлено более 2000 единиц новейшего медицинского оборудования, полностью заменен парк автомобилей скорой медицинской помощи. Медицинская помощь стала доступнее и на селе. Открыты 14 ФАПов и врачебных амбулаторий. Обеспечено снижение показателей смертности, в том числе младенческой. По этому показателю в 2018 году мы вышли на 2-е место в России. На 24% за 3 года возросла удовлетворенность жителей города, работой учреждений здравоохранения. У нас также идет активный ремонт дорог. Более 195 километров из существующих 1000 километров дорог отремонтированы, обновлен существенно общественный транспорт. На маршруты вышло более 300 единиц троллейбусов и автобусов новых.
За 2 года более чем в 2 раза сократилось число смертельных случаев дорожно-транспортных происшествий. Идет строительство трассы Таврида и реконструкция дороги в Камышовую бухту, а также в городе проектируются крупнейшие автомагистрали и транспортные развязки города. За 5 лет введено в эксплуатацию 825 тысяч квадратных метров нового жилья. Мы в этом году вышли на первое место среди регионов Южного федерального округа по темпу роста. Мы перешли к системному развитию города, у нас утверждена стратегия социально-экономического развития до 2030 года и 20 региональных государственных программ, в рамках которых через ФЦП у нас будет построено более 200 объектов. Вы озвучили те проблемы, которые волнуют сегодня севастопольцев, крымчан. Это прежде всего уровень цен на продовольственные товары. И решением проблемы может быть приход на рынок новых сетевых компаний и строительство оптового распределительного центра. Крайне острыми для жителей города являются вопросы социальной инфраструктуры, медицины, изношенность зданий, техническая оснащенность больниц, недостаточный уровень квалификации врачей, кадровый голод. Состояние дорог, жилищной коммунальной инфраструктуры по-прежнему остаются предметом повседневной озабоченности горожан. Мы в прошлом году получили поддержку правительства города Москвы. После встречи с вами, Сергея Семеновича Собянина, мы совместно приступили к приведению в порядок существующих объектов здравоохранения, образования, спорта, культуры, приступили к благоустройству города. Еще одна существенная проблема Севастополя – вот в эксплуатацию домов, построенных с различными нарушениями. Фактически правовой беспредел прежних лет сегодня нас заставляет искать решения, которые обеспечат защиту интересов людей. Завершая выступление, прошу поддержки в отношении решений, которые важны с точки зрения развития города. Для нас ключевым является создание в городе одного из 15 федеральных научно-образовательных центров на базе Севастопольского государственного университета. Долгосрочное пространственное развитие города связано со строительством новой автомобильной магистрали, так называемой Гераклейской рокады, и мостового перехода через Севастопольскую бухту. Интеграция севастопольских промышленных предприятий в состав крупных российских холдингов показала свою эффективность, позволила обеспечить предприятия заказами и начать техническую модернизацию. Сейчас совместно с Минтрансом России мы готовим аналогичные варианты решения нашей проблемной ситуации, связанных с развитием Севастопольского морского порта. Учитывая, что по ряду объектов, срок строительства которых превышает срок реализации ФЦП, есть ваши соответствующие решения, в этих объектах нуждается и Крым, и Севастополь, мы ходатайствуем о продлении срока реализации государственной программы социально-экономического развития Республики Крым и города Севастополя. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, при всей работе с жителями Севастополя мы ощущаем вашу поддержку и помощь. С вводом в эксплуатацию ТЭЦ обеспечена не только полная энергобезопасность региона, но и потенциал развития. С открытием трассы Таврида повышается в разы транспортная доступность города Севастополя и создается мощнейший импульс развития для города. Все эти вопросы мы готовы обсуждать. Накопилось за предыдущий период их достаточно много, но есть уверенность, что мы их все выполним. Спасибо, доклад закончен. Но только на ТЭЦ вы получите 500 миллионов дополнительных доходов в бюджет. В Севастополе 500 миллионов дополнительных доходов в бюджет Республики Крым.